Всем здравствуйте! Сегодня представляем вам стильные, современные, встраиваемые электрокамины Wipro Flame, которые преобразят ваш интерьер и создадут настоящую атмосферу уюта, тепла и комфорта в вашем доме. Мы предлагаем 4 размера на любой вкус, чтобы каждый мог выбрать идеальную модель под свое пространство. Эти камины устанавливаются в заранее подготовленную нишу, и внутри обязательно нужно предусмотреть розетку для подключения. Как правило, такие электрокамины устанавливаются под телевизором в гостиной, но также их часто монтируют и на отдельно стоящих стенах. Модели серии OS – это Rolls-Royce среди электрокаминов. Они представлены в двух вариантах: 2413 мм в длину и 460 мм в высоту. Второй 2134 мм в длину и 460 мм в высоту. Глубина 275 мм. На задней панели этих моделей расположен LCD-дисплей, на котором можно выбрать один из 5 видеороликов с реалистичным изображением горячих дров. Вы можете настроить 5 различных цветов пламени, а также отрегулировать яркость свечения от мягкого до насыщенного света. Все функции настраиваются удобным пультом дистанционного управления. В нижней части камина реалистичные дрова с подсветкой, а не резиновые, как в бюджетных моделях, где всего лишь мерцающий свет, создающий иллюзию пламени. По желанию композицию можно дополнить фракциями, имитирующими обгоревшие угли, усиливая эффект настоящего костра. При распаковке камин предстанет в собранном виде. Чтобы снять фронтальное стекло и установить комплектующие, достаточно открутить 2 болта по бокам и с помощью вакуумных присосок аккуратно поднять стекло вверх и на себя. Внутри вы найдете все необходимые элементы для сборки. В комплекте также есть декоративные кристаллы различных цветов, которые можно разместить вокруг дров и создать совершенно другой визуальный стиль. Камин оснащен двухсторонней подсветкой снизу и сверху, с 12 вариантами цвета, которые можно менять под настроение или в зависимости от интерьера. Эти камины – идеальное решение как для дома, так и, например, для оформления зала ресторана. Функциональность и комфорт. Электрокамины Wipro Flame не только красивы, но и практичны. Они оснащены системой обогревания с 2 режимами мощности – 750 Вт и 1500 Вт, с возможностью настройки таймера от 1 до 8 часов. В режиме климат-контроль камин автоматически регулирует температуру в помещении от 1 до 30 градусов, поддерживая стабильный комфорт. Особого уюта добавит регулируемый звук потрескивающих дров. Он настраивается также через пульт. Представьте: вечер, мягкий свет, реалистичный огонь и тихое потрескивание – все, что нужно для отдыха и гармонии. Серия TS – лаконичность и универсальность. Эта линейка представлена в двух размерах: 1842 мм на 437 мм, верхний 1542 мм на 437 мм. Глубина его составляет 300 мм. Здесь нет LCD-дисплея, но используется LED-экран с классическим пламенем. Отличительная особенность – 3 стеклянные панели, которые позволяют наблюдать за пламенем огня с различных углов. Боковые стекла можно закрыть металлическими панелями из комплекта и получить угловой камин, либо оставить только фронтальное стекло. Чтобы его снять, нужно открутить верхнюю планку и получить доступ к 2 креплениям по бокам в верхних углах. Почему электрокамин лучше биокамина и парового камина? Часто возникает вопрос, что выбрать, если установить настоящий дровяной камин невозможно. На первый взгляд биокамины и паровые кажутся хорошими альтернативами, но есть важные нюансы. Биокамин – это емкость с базальтовой ватой, в которой заливается биотопливо – этанол. После поджига он горит всего 15-20 минут и требует постоянной дозаправки. Эффект горения совсем слабый и на настоящий огонь совсем не похож. Паровой камин работает за счет испарения воды внутри резервуара с водой, которую, испаряясь, имитирует дым, а подсветка создает иллюзию пламени. Эффект интересный, но форсунки быстро забиваются накипью, требуют регулярного обслуживания, и при неправильной эксплуатации вода может цвести, и испарение становится вредным для здоровья. Электрокамин – самое удобное и безопасное решение. Он не требует дозаправки или залития воды, дает реалистичный визуальный эффект, обогревает помещение, а звук потрескивания создает атмосферу живого костра. Современное решение – подвесной электрокамин ПК-900. Для ценителей инновационного дизайна у нас есть подвесной электрокамин ПК-900 с LCD-дисплеем и максимальной комплектацией. Он обладает всеми функциями, как у модели серии OS, включая обогрев и климат-контроль. Его уникальность – поворотный механизм,
который поворачивается на 320 градусов, что позволяет поворачивать камин в любую сторону, подстраиваясь под пространство. Сборка простая. Внутри инструкция на русском и на английском языке. Рекомендуемая высота от пола 500 мм, а стандартная высота всей конструкции 2,5 метра, рассчитанная на потолки в 3 метра. Если у вас иная высота помещения, просто сообщите, и мы подготовим камин по вашему размеру. Учтите, эта услуга оплачивается дополнительно. Внимание! Подвесной камин монтируется только в бетонное покрытие. Он не подходит для установки на гипсокартон или подвесные потолки. Питание подается сверху по трубе. Необходимо предусмотреть двужильный кабель сечением 2,5 мм квадратных. Мы предоставляем гарантию 1 год. Эти камины – новейшие модели 2025 года, которые были представлены летом на выставке в Германии. Производятся на крупнейшем китайском заводе, который выпускает продукцию для известных брендов, таких как Dimplex и Royal Flame. Для нас они изготовили камины по индивидуальному заказу с нашими параметрами и логотипом VPRO Flame. Мы компания VPRO, ведущий производитель каминов и печей на твердом топливе в Центральной Азии. По просьбам наших постоянных клиентов мы расширили ассортимент и завезли самые лучшие камины мирового уровня. Обращайтесь к нам, и мы подберем идеальный вариант именно для вас. Будь то современный электрокамин или настоящий дровяной, мы знаем, как создать тепло и уют в вашем доме. VPRO.